Итак, хотелось бы снять видео небольшое, как сейчас модно говорить, лайфхак, блин, мать его, русского языка не хватает. Как чистить стекла на каминах, на печках, как я чищу. Потому что вот такую вот херню купил. В том году 300 с лишним рублей. Ваш камин, средство для чистки стекол. Вот. Ни хрена она не чистит. Особенно застарелые отложения вот эти вот. А здесь у меня зимой сломала елку. И я ей истопил в своей печке. Это гаражная печка у меня вот. Небольшая. Работаю. Здесь у меня столярная мастерская, так сказать. Как я чищу? Значит, вот такие лезвия, все знают, от ножей, да? Но это толстое лезвие. От строительного ножа большого. Не канцелярского, а толстого. Вот такой вот отломанный кусок от него. Открываем. Так, ну чтобы не соврать, что оно действительно грязное. Вот, оно как сапог. Через него не видно ничего вообще. И как я чищу. Берем вот это лезвие и поехали. Никаких тряпочек. Развод вот этой грязи, блин, этими жидкостями. Правильный угол просто дать. Так, вот неудобно одной рукой снимать, конечно. Другой, блин, работать. Все, чистое стекло. Пожалуйста. Никаких жидкостей, ничего, блин. И никаких проблем. Есть еще такие же канцелярские скребки. Ну, что деньги тратить? О! И все. Весь лайфхак.